Настоящий резонанс получил рейд в минувшую пятницу в подмосковном городе Дзержинском. А по сути бандитском поведении начали писать ведущие российские СМИ, которые крайне редко освещают эту тематику. Однако событие было настолько громким, что обойти его вниманием было просто невозможно. Не, а что, мы не можем помолиться, а потом после намаза мы предъявим документы все? Ни один мусульманин в Библию не кроет пальцем, не сожгет и повез. А вы, ваши христиане, католики, шарам сжигаете. Руками трогать не надо оружие. Он молится, не трогает. Еще раз троньте оружие, вы еще раз повторяю. Расступились, я сказал. Сотрудник полиции выполняет все полномочия. Ну не мешайте молиться, видите, человек молится. Кому надо, те молились. Кому надо, те молились. Вы что, внимание на этом заостряете? Вы что? Вы ноги моете в раковине, которая предназначена для умывания лица. Хотите, молитесь. Сколько нельзя здесь? Все, люди здесь вообще идет дело. Топтались в обуви на коврах, ходили между рядами молящихся и мешали проводить молитву. Так вели себя неизвестные в культовом месте в священный для мусульман день. По словам одного из имамов молельного помещения, Камиля Шангараева, они вошли в молельный зал сразу после азана. Собравшиеся в помещении люди начали возмущаться, просить осуществить проверку уже после окончания намаза. Наибольшую реакцию мусульман, которые привыкли к осквернению мечети обувью, по молельным коврам и другим преступным действиям, на этот раз вызвали слова одного из вооруженных в маске. Вы ноги моете в раковине, которая предназначена для умывания лица. Эту фразу не оставил без внимания и боец смешанных единоборств из Дагестана Магомед Исмаилов. Вот если ты смотришь, вот человек в маске, наши ноги чище, чем твое лицо. Да что уж там ноги. Мы задницы моем чаще, чем ты моешь свое лицо. Вонючка. Прошу прощения, конечно. Прошу прощения за мои эмоции, но вот прямо сейчас я немножечко эмоциональный. Я признаю. Но говорю о всем осмысленно. Да, звучит это эмоционально, но по факту. В нашей стране, получается, ходят бандиты в масках. То есть они сделают, что они хотят. Некого спросить, как бы. Объясните свои действия. Кому обратиться? Кого спросить? Кто заказчик? Окей, кто это вообще человек в маске, который так агрессивно настроен на мусульман, что вот ему, видите ли, не нравится, что мы моем ноги в раковине. Так раковина для мытья всех коней, вообще для чистоты, чтобы ты был чистоплотным, ты должен подойти к раковине, помыть лицо, помыть руки, помыть ноги. Это раковина для мытья лица, ног, рук, пальцев. Меня очень огорчает данная ситуация, очень огорчает. Потому что в нашей стране так быть не должно. О непричастности к скандальным пятничным рейдам по горячим следам заявили в МВД, несмотря на то, что нежданные гости представлялись представителями полиции. А о том, что к рейду не имеют отношения сотрудники ОМОН и другие подразделения Росгвардии, заявил депутат Государственной Думы Александр Хинштейн. И, видимо, слова российского парламентария стали ответом на реакцию главы Чечни Рамзана Кадырова, который заявил, что произошедшее скорее напоминает бандитский налет. Действительно, по сути, на мечеть осуществили бандитский налет, если ключевые силовые структуры открещиваются от этого преступления. А может быть, в России появилась ЧВК, совершающая бандитские рейды на мечети? Чем может закончиться такое заигрывание с чувствами и фундаментальными правами мусульман? Напишите свое мнение в комментариях. Спасибо, дорогой зритель, что ты с нами и ценишь нашу работу. Команда Алиф ТВ каждый день старается для обретения довольства Аллаха в обоих мирах. Ты можешь поддержать нас, просматривая наш контент через VPN. А если у тебя есть возможность, можно просто оформить спонсорство. Алиф ТВ. 1 на миллион.